Беспощадный выстрел был и меткий. Мать осела, зарычав негромко. Боль, веревки, скрип телеги, клетка. Все как страшный сон для медвежонка. Город суетливый, непонятный. Зоопарк, зеленая тюрьма. Бумлика снает туда обратно. За оградой высятся дома. Солнце, блеск, свиющиеся губы. Возгласы катания на лошадке. Сбросить бы свою медвежью шкуру и бежать в тайгу во все лопатки. Вспомнил мать и сладкий мед пчелы. И заныло сердце медвежонка. Носом словно мокрая клеенка. Он сопя обнюхивал уклы. Если в клетку из тайги попасть, как тесна и как противно клетка. Медвежонок грыз стальную сетку и до крови расцарапал пасть. Боль, обида, все смешалось в сердце. Он рыча царапал доски пола, пил с размаху стены, дверцу под нестройный гул толпы веселой. Кто-то произнес: «Глядите в оба! Надо стать подальше полукругом! Невелик еще, а сколько злобы! Ишь, какая лютая зверюга!» Силище, да ярости в нем сколько! Попадись-ка в лапы, разорвет! Зверюге надо было только...